Воды, конечно, прыгает. И есть первая на сегодня монетка. Ну что, ребят, сигнал еще был как колокол. И глубина, смотрите, какая. Three, two, Добрый день, друзья! И уважаемые подписчики моего канала о пошуках в пригод. Сегодня снова выдался у меня свободный день. Решил я выехать покопать. Вот такое у нас поле. Тут недалеко была поселуха КР. С нее видео было предыдущее. Ну не знаю. Поймаю, что-то не поймаю по КР. Но в любом случае, думаю, что-то должны найти. Тут были ранние советские хутора. В любом случае, алюминиевой проволоки уже накопался от души. Решил записать вступительное видео с приветствием. Буду ходить, буду копать будут хорошие сигналы, буду обязательно показывать. Прибор собран, прибор включен. Копаем. Надеюсь, что-то интересное найду и обязательно все вам покажу. Встретимся на первом классном сигнале. Ну что, ребят, хожу где-то минут 15-20. Хороших прям сигналов не было. Вот поймал такой довольно-таки неплохой цветной сигнал. Но как по мне, знаю уже, Прибор звучит как э, какая-то жбонь. Но тем не менее, давайте копнем, а вдруг повезет нам с вами вместе. Воды, конечно, прыгает. Но удачу никто не отменял. Или, или неудачу. В любом случае, пока не выкопаешь, не узнаешь. или сверху или не докопали Сейчас, если не найдем пином ну смотрите друзья какой то цветной осколок не знаю старина не старина вроде как зелененький но вот такой вот первый цветной громкий сигнал Копаем дальше. Надеюсь, дальше будет что-то более интересное. Ну, совсем недалеко отошли мы с вами от того места, где онлайн я куп... копнул какой-то осколок. Вот невысокий сигнал. И есть первая на сегодня монетка. Копеечка. Ранние советы. 1928 год. Ну, не КР, но тем не менее приятная находочка. Во всяком случае, лучше, чем пенициллиновые пробки и прочая жбонь. Начало копа есть, ребят, копаем дальше. Ну что, ребят, сигнал еще был как колокол. И глубина, смотрите, какая. На, на, штыка 3. И смотрите, вот такая вот жбонь. То ли чаша от весов, то ли, не знаю, какая-то алюминиевая Шняга. Звучало хорошо, но ерунда. Яму закопаем и копаем дальше. Надеюсь, дед больше таких сюрпризов в кавычках нам не преподнесет. А будет что-то действительно интересное. Копаем дальше. Очередной не очень глубокий сигнальчик. Вот такая вот ямка. И смотрите, снова выпал нам с вами советик. Сейчас посмотрим. Первый был копеечка 28, в этот раз двушка 57. -го. Ну, так вот всю погодовку и соберем. Я имею в виду номиналы 1, 2, 3. И до рублей с Лениным дойдем. Хотя хотелось бы что-то более интересное. Ну, жаловаться на находки не будем. Они есть это самое главное. Копаем дальше, ребят. Что, ребят, включился. Ходил с той стороны, перешел на это поле. Где-то найти место, где будет массовое количество хороших сигналов, но не получается. Находки есть, но это в основном какие-то потеряшки. Вот и в этот раз довольно-таки глубокий сигнал. Смотрите, выпадает кусок алюминиевой ложки и обломок крестика. Хорошая находка, жаль конечно сломанная, но ну, что ж поделаешь. Но тем не менее, находки попадаются. Ну, покручусь еще тут, похожу, возможно где-то еще за что-то зацеплюсь. Ребят, так и что-то тут было. Там где-то мы с вами обломок крестика копнули. Я решил тут повыхаживать поплотнее. Ну, классный сигнал. Выкопал, блин. Ну, не поверил сразу, что настолько он хороший. Думал, жбонь какая-то. И смотрите. Зеленый кругляшок. Еще даже в руки не брал и не смотрел. Давайте вместе с вами посмотрим. Смотрите. Такой вот, по-моему, монитос. Такой вот монитос. Две копейки, по-моему ранних советов да двушка 24 друзья ну приятно приятная монета покрутимся тут возможно что-то еще интересное найдем я доволен можно ставить лайк поддержите друзья канал подпиской комментарием поделитесь с друзьями встретимся на следующем сигнале очередной сигнальчик ребят и очередная находочка ну, радует, что хоть немножко зацепился и немножко удалось локализовать место нахождения сигналов. Уже не впустую по полю бегаю. Опять ну, невысокой воды было. Зелененький кругляшок. И в этот раз рамочник сорян щитовик. 1931 год. Довольно-таки бодрый сохранчик. Такая вот монетка. Ну, походим, покружим. Надеюсь, еще чем-то смогу вас удивить. Ну, а нет, ну, будем копать то, что есть. Ну что, ребят, теперь можно точно сказать, что коп удался. Сигнал воды был не очень высокий, онлайн копать я его не стал. Вот такая ямка, долго пином искал, смотрите, малюсенький серебряный крестик немножко помятый, ушко сломано. Но, ребят, это серебро. В наше время серебруха попалась, уже коп удался. Смотрите, 84-я проба, клеймо мастера. Ну что ж, супер, ребят, копаем. Надеюсь, еще что-то интересное дед нам подкинет. Обязательно все вам покажу. Давно не включался, хороших сигналов не было. Тут вот Увидел такое пятно, думаю, похожу по нему. Керамика встречается. Был довольно-таки неплохой сигнал. Я сразу даже не понял, что это. Вот смотрите: с этой стороны, смотришь, вроде бы как керамика. С этой стороны поворачиваешь. А тут, я не знаю, свинец, не свинец. Мое воображение тут какие-то узоры показывает. Наверное, выдает желаемое за действительное, но тем не менее. Я не знаю, может кто знает, что это такое. Подскажите. Буду рад вашим подсказкам. Узнаю что-то новое. Такая вот штука. Честно, не знаю, что это, друзья. Ну, копаем дальше, не теряем время. Оно есть, но оно не резиновое. Ну что, ребят, не включался целую вечность, потому как хороших сигналов не было. В том углу немножко советов мы там с вами подняли. А сюда, ближе, где была Кайровская поселуха, к сожалению, все настолько выбито, что хороших сигналов нет. Но из каждого правила есть исключение. Так получилось и в этот раз. Был такой сигнальчик довольно неплохой. И вот что-то мне попалось, какая-то вещичка, такие по КР, но, к сожалению, она сломана. Я не знаю, что это было, если есть кто-то из подписчиков, кто в теме, подскажите. Но явно вещь старая. Присутствуют два каких-то узорчика. Ну, к сожалению, вещь сломана. Ну, ничего, покрутимся. Возможно, получится найти что-то еще. Не теряем зря время. Копаем дальше. Ребят, хожу. Очередной сигнальчик. Сразу увидел глазами, потом махнул катушкой. Смотрите, торчит что-то зелененькое. Давайте достанем и посмотрим, что в этот раз нам с вами попалось. Смотрите, обломок, обломок крестика. Ну, только вот не знаю, КР или, наверное, это Наверное, это царизм, ребят. Что вряд ли... Да, тут надписи. Да, это крестик, я думаю, царских времен. Жалко обломанный. Но тем не менее, сигнальчик. Интрига была. Ходим еще. Немножко времени еще есть. Возможно, что-то еще нам с вами попадется более интересное. Ну что, ребят, иду я потихоньку к машине. Уже дело к вечеру. Походил я сегодня немало. Вот смотрите, все в следах, все истоптано. И есть вот такой сигнальчик. вди 22 Давайте копнем посмотрим. Может что-то интересное нам с вами попадется. Выкопали. Да и не поменялся. Давайте возьмем пин поищем. Где наш сын? А, о, друзья, смотрите, монитос. Нифига себе. И не маленький. Советы. Да, советы. Поздние. О, 50 копеек. 68 год. Ну я вам скажу... 50 копеек поздних советов довольно таки нечасто и попадаются ну, приятное завершение копа буду уже, уже идти к машине будут какие-то сигналы тогда вам покажу сегодня походили мы с вами немало смотрите сейчас покажу вам наведется 20 тысяч шагов как бы ну нормально. Встретимся на подведении итогов, но если что-то будет по дороге, то обязательно вам покажу. Ну что ребят, вот и подошел к концу очередной наш с вами коп. Ходил я на сегодня часика 4-5, прошел практически 17,5 километров. Находки все вам показывал, находки были разные. Хотелось конечно больше старины, но находки на то и не и находки, находишь то, что находишь, а не то, что хочешь. Находки все я разложил. Сегодня без царей. Из царских находок на, на кресте. Хотя, может, ранний советский. По монетам все вам показывал. Двушка 24, 24 -го года. Извините, заговариваюсь, замерз. 20 копеек 31 -го, 50 копеек 68-го в конце попалось. два золота партии. Вот эта вот непонятная находка. Может, почущу, что-то увижу. А может, вы знаете, подскажите. Крестик порадовал серебряный. Ну, вот штучка по КР. К сожалению, не знаю, что это. И жаль, что сломано. Ну, в общем, так. Эх, на сегодня хочу с вами попрощаться. Думаю, еще не один раз мы с вами встретимся на копе. А пока поддержите канал подпиской, видео лайком. Э, очень много людей копает без подписки. Подпишитесь, пожалуйста, вам не тяжело, а мне будет приятно. Встретимся на моем канале у пошуках пригод, а вот же, приход... а вот же пригоды будут тревать. До побачення, друзья!